заметает снегами поля, города, хутора. Время кутаться в плед, дегустировать старые вина. И порой не хватает хорошего звука костра для тревожно молчащего в спальне электрокамина. Догорает закат, на просторах атласных перин ты прекрасна, как Жанна де Арк, я, как Бруно Джордано. Но фальшив поцелуй, как молчащий электрокамин, позволяющий слышать, что капает где-то из крана. Чем заполним с тобой пустоту этих брошенных фраз? Ты глядишь мне в глаза и, наверное, думаешь: сука, что мешало тебе в интернете оформить заказ и купить для камина устройство хорошего звука?